Вот выезжаем на, образно говоря, неровную дорогу и слушаем, как работает подвеска. Это то, что мы с тобой вчера не смогли воспроизвести на более-менее ровном покрытии. Вот сейчас я выехал на асфальт, и ситуация, в принципе, становится гораздо тише. И проявляет себя только на неровностях, типа лежачий полицейский. Сейчас вот впереди должен быть, хотя нет. Здесь уже гладкий асфальт пошел. Все, сейчас пришлю тебе это видео.